Привет. Если у тебя такой же стук или звон, то с огромной вероятностью у тебя пиздец одному из фланцев. В моем случае это фланец КПП. Откручиваем гайку и снимаем фланец. Очищаем весь этот ужас, который попер от сальника, который, если будешь менять фланец, желательно тоже заменить. Моташкой поддеваем и вырываем. Старый сальник я лично использовал как оправу, чтобы забить новый. Затем устанавливаем новый фланец, который перед этим желательно смазать, дабы на сухую не порвать сальник. Когда я все разбирал, под гайкой не было даже контрящей шайбы. Поэтому сразу покупаем весь ремкомплект, который здесь продуман заводом-изготовителем. Устанавливаем шайбу выступами вовнутрь, чтобы она встала в шлицы. Затем без фанатизма, но сильно затягиваем гайку, зафиксируя фланец подобным способом. После гайки ставим резинку, затем направляйку и потом уже стопорное кольцо. И самое главное, не проебись так, как я, и загни шайбу до того, как все соберешь.